Осень в этом году наступила как-то уж совсем неожиданно. И также неожиданно на многих накатила осенняя хандра. Предлагаю ее развеять прямо сейчас и, конечно, с помощью песни. Последнюю осень ни строчки, ни вздоха. Последние песни осыпались летом. Прощальным костром догорает эпоха, и мы наблюдаем за тенью и светом в последнюю осень. Голодная буря, шутя, разметала все то, что душило нас пыльною ночью. Все то, что давило, играло, мерцало, осиновым ветром разорвано в клочья последнюю осень. Ах, Александр Сергеевич милый, ну что же вы нам ничего не сказали? О том, как дышали, искали, любили, о том, что последнюю осень вы знали, последнюю осень. Голодное море шипя поглотило осеннее солнце и за облаками. Вы больше не вспомните то, что здесь было, и пыльной травы не коснетесь руками. Уходят в последнюю осень поэты, и их не вернуть заколочены ставни. Остались дожди и замерзшее лето, осталась любовь и ожившие камни в последнюю осень.